А вот первая наша программа, это программа коррекции кашля, то есть практически коррекции и лечения, восстановления бронхов. Обратите внимание на курс. Каждый курс должен составлять не меньше 20 дней. За меньшее количество дней, чем за 3 недели, вылечить, более-менее вылечить и добиться выздоровления человека от атаки острого бронхита или рецидива хронического нам не удастся. Дальше написано повторение по мере необходимости. Ну, учитывая, что мы с вами люди взрослые и довольно часто допускаем эпизоды кашля после ОРЗ, то есть вы имеете в виду, вот эту программу нужно сделать после того, как вы отболели любым респираторным заболеванием. А уж если появился кашель, это прямое показание к назначению этой программы. И повторить ее можно для закрепления результатов. То есть она же может служить и профилактическим мероприятием на фоне респираторно-вирусной инфекции. Вторая программа, предоставленная вашему вниманию, это программа для аппаратов с программным обеспечением универсала. Здесь вы видите действительно опять трехнедельный курс, где мы легко видим различные системные большие программы, которые являются, естественно, многочастотными, и они направлены на то, о чем я уже говорила, на борьбу с паразитами, на борьбу с кашлем, на влияние бронхита на соседние органы, то есть и профилактику осложнений. Это и все виды предполагающихся воспалительных составляющих, и аллергический, и спастический компонент, о котором мы уже говорили. Здесь учтено влияние нервной системы, рефлекторный кашель и непосредственно комплексы, восстанавливающие как сами бронхи, так и защитные его механизмы. Ну, конечно, детоксикация без этого обойтись невозможно. И если процесс хронический, то частотная программа плохо идущий процесс излечения позволит добиться лучших результатов при снятии обострения хронически волнообразно протекающего процесса. Программа достаточно простая. Употребляете вы ее точно так же, как и предыдущую пользуетесь, то есть либо при обострении с наличием кашля, бронхитического процесса, либо для профилактики формирования бронхита при респираторной вирусной инфекции для восстановления всех защитных механизмов и ликвидации всех возможных механизмов защиты и ликвидации всех возможных механизмов поддержания и провоцирования воспалительного процесса в трахеобронхиальном дереве. И, наконец, наше последнее пожелание, о котором мы всегда говорим, когда уже заканчиваем практически наш вебинар, это пожелание нашей компании, чтобы вы были здоровы и не допускали формирования у себя в трахеобронхиальном дереве такого неприятного процесса, как бронхит. Это возможно, поверьте мне, и это вполне законное пожелание тем людям, которые непосредственно пользуются биорезонансной терапией.